Наша команда продовжує працювати із ексклюзивними записами розвідника, хто та скільки готовий заплатити за злиту інформацію про українську армію. Лічно за мою голову назначена награда в полмільйона євро, вражаюча сповідь розвідки, які прізвища та посади хочуть відмазати, про які знає ілюстратор. Дивіться прямо зараз. Могу сказать, что практически во все места, куда нас направляли, благодаря только тому, что я сам самостоятельно изменял маршруты, отключал телефоны, не пользовался абсолютно связью до того момента, пока не выполнил задание, возвращался. Только благодаря этому моя группа... возвращалась сили наша команда продовжує розкривати деякі секрети війни. Чому це надважливо? Поки існує хоча б якесь так зване перемир'я, вище військове керівництво. А перш за все, верховний головнокомандувач, міністр Гелетей, генерал Муженко, зобов'язані зробити радикальні висновки. Всі у кого були включені телефони. Все, кто были проинформированы непосредственно через вышестоящее руководство, а именно непосредственно генералом, которому предоставлялась нами информация, что можно делать, куда можно идти. Это все игнорировалось и тактично отправлялось маленькими партиями э, группы людей, которые уже заранее было известно, что они... Не Розвідник говорить йому відомі факти, коли за певних патріотично налаштованих командирів професіоналів назначають грошові винагороди, аби їх шукали, зливали, надавали інформацію ворогу про них. Якогось дня він дізнався і про себе. За кожного бойця з моєї групи назначена дуже велика нагрома. Причому в еквіваленті євро. От 83 тисяч євро. Лично за мою голову назначена награда в полмиллиона евро. Назначена ДНР в центре. Так точно. То есть чтобы оттуда уже не вышел сюда. Причем на второй день э, моего пребывания там вся моя группа полностью в, пол, в полном составе была на радиоперехвате. Уже с расценками. Откуда вы... Вся. Откуда ушла информация? Не можу знати. ніхто не знав, ми там присутні. А нас взагалі ніхто не знав. Кромі лушестоячого руководства. За словами розвідника, все, що він розповідає, прямо зараз намагаються приховати. Сьогодні ми надаємо всього, що знаємо. Ми перевіряємо інформацію нашого джерела, відсилаємо запити, але ми повинні запобігати тому, що може реально відбуватися. Є ще в спілкування. Руководство это руководство, но все-таки люди между собой тоже общаются. Вот. Как бы там ни было. Знаем, какие распоряжения приходят им. По роду службы своей и деятельности. Вот. Поэтому ну, таким образом. И на данный момент им, э, их там больше 10 человек. из тех, которых арестовали, приказали сдать оружие. Э, они находятся, по-моему, даже в СИЗО. Вот. Э, и причем им довольно таки тяжелые статьи инкриминируют, начиная от изнасилования, Сейчас, но... начиная от изнасилования, заканчивая, значит, разбоем, торговлей оружием, распространением наркотиков, ну то есть торговлей наркотиками. Всевозможные тяжелые стадии, которые серьезно и надолго могут ребята отодвинуть от реальной жизни. Только Буквально по той простій причині вони слишком много знають. Вони були на передовій именно в тих о яких на даний момент я не пойму. Чому ні общественность не э, ні наше государство нікак не шевелится. Настрої людей, які повернулися із самого пекла, приблизно одній ті самі каже розвідник, та й звинувачують їх схожому. С этими людьми, которые выходят. Я так понимаю. Ну, я так понимаю, что ты дезертир. Ну, по бумагам, получается. Ну, как бы. Получается, ну, извини, да. Но, по ну, не, нет, да. Я хочу понять, что сейчас происходит. Да. Ты об этом знаешь, получается, или как? Конечно, я знаю. Ну, это как бы их решение. Но я как бы, а по-своему-то я его не воспринимаю. Но это всех поставили в известность об этом. Это как бы было обобщенно, это не было конкретно сказано. Ты дезертир, ты дезертир. Было сказано так. Все, кто отошли, всех, кто там значит, не выполнил приказ, это все считается дезертиры. А те в основном, которые были на передовой из источников тоже, скажем так, службы безопасности. У нас чуть-чуть проинформировали. И сообщили, что ну, приблизительно, по сути, чтобы было ясно, людей, настроенных, патриотичных, те, которые воевали на передовой, те, которые много чего знают и могут дать развязку и рассказать общественности, ликвидировать, либо закрыть в тюрьму с инкриминациями всевозможными. То есть практически так как это и не является. Тут же они прикрывают себя, уезжая со своих частей. Ребята э, подписывали одни бумаги, сейчас оформляют по ходу прибытия другие бумаги. Вот. То есть э, изначально было э, значит, э, подписано о том, что они находятся действительно в зоне АТО находятся в таком-то месте. Ихняя часть располагается, там батальон находится там, допустим, да, по определенным координатам. То сейчас это все переворачивается. Они задним числом оформляют бумаги. Ну, они в принципе не подписаны официально нами, да. Но они пытаются эти бумаги перекрутить для того, чтобы, насколько я понимаю, со сложившейся ситуацией больше э, выгородить генерал. Про тяжелую технику скажем, тоже задним числом. А также, да, решили к нам прикомандиров... прикомандировать тяжелую технику, уже когда практически некуда идти, не с чем идти и некому идти. Нам говорят, вот мы сейчас пришлем к вам тяжелую технику, вы принимаете ее и, сами понимаете, принять сейчас тяжелую технику. В данной ситуации это явно подписать себе приговор о том, что ты дезертир, вот, э, имея то, что ты имел и не пошел. Они бы оформили, что мы с этой техникой отходили. Поэтому мое руководство отказалось ее принимать и будут принимать решения уже на других уровнях. Э. А как же получается? Ты тех людей, которые, получается, тех, которых ты вывез, вывел, оттуда те, получается, и выжили. Тобто. Да? І, і вони, виходить, дезертирані. Ну, їх так обміняють, де зерти. І на останок у минулих серіях ми говорили про пана генерала Хомчака. Розвідник розповів іще одну історію з передової. Два рази е пролетіли е дві сушки. Одну збили. А, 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 а второй судьбі. А второї сушки я не знаю, яка у неї судьба в дальнейшем. Больше не было. Вам как-то что-то аргументировали, отвечали, почему не дают поддержку службы? Нам сказали, вот мы заказываем, будет арт-удар, скажем, авиаудар. <coughs> Его не было. И одновременно вам дают команду выдвигаться. Так точно. Буквально по этому поводу, в сторону Иловайска нами вместе с генералом, была проработана операция выдвинуто было, то есть было принято решение выдвигаться после того, как обработает тяжелая артиллерия, грады и ураганы, обработают определенные участки, которые у нас были обговорены. Я должен был под моим командованием выводить значит, колонну пехоты в количестве двух танков тяжелой техники, двух БМП, двух БРДМов, ну не считая, значит, пару Уралов с пехотой и легковые автомобили. Вот. Мы практически подобрались вплотную к цели на расстоянии где-то полутора километров. Нам открыли огонь. Ну, мы сразу не поняли откуда. В конечном результате уже по значит, характерному свисту пуль, уже сами определили, откуда велся огонь. Съехали чуть-чуть в сторону, значит, спрятались в посадке, вышли через посадку, и где-то на расстоянии 600 метров практически не поврежденная, ни один снаряд не упал на их укрепление. Это как раз была та цель, до которой нужно было дойти, зачистить. Ни один снаряд не упал на эту цель. Значит, у нас там был раненый. Сколько у нас раненых было? Бодя, да? Вот. С моей группы был боец ранен. Один был спецназовец убит в шею. Вот. Ну, там порядка пяти человек да, пострадало, это раненых, и один убитый. Ну, мы чуть-чуть, значит, там похулиганили, нормально разворотили его. Но когда мы уже отходили, в чем, в чем вообще весь, вся фишка? Когда мы отходили, уже отошли на безопасное расстояние, мне сообщают, в эту сторону не было Артудара. Но это я, в принципе, и так уже увидел, что не было. Когда я приехал, практически у меня было одно желание посмотреть в в глаза. То есть они тебя э -э, били не туда? Они вообще туда не били. Они работали, но по другим э, точкам туда, куда отправляли нас. Это как раз центр событий. Там, где с двух сторон нормально окопана техника, окопана. Больше информации, больше эксклюзиву уже завтра. У Люстратори на 2 плюс 2.